Здравствуйте, товарищи! Здравствуйте. Вот в гараже мы опять. Не хотит нас покидать этот французский сарайка. Чемодан, но... В общем, что мы тут понаделали-то? По подвесочкой занимались. Так, где фонарика? Лампочка-то. Вот она. Сейчас что-нибудь покажем. Так, что мы тут меняли, не меняли интересного? Тягу, карданчик рулевую махнули. Рычаги поменяли на бэушные. Один-то загнутый же был. Оба загнутых. Один загнутый, один расправленный. Пришли рычаги с Москвы. В принципе, шаровые в хорошем состоянии. Поменяли только саленблоки. Где это все дело-то? Вот эти саленблоки махнули. Шаровые на запас остались. Более-менешные. Те побегают. Ну и все, сделали развал. Схождение получилось. Развал на левом колесе на 1 градус в красной зоне. Ну, подточим стойку. И должно все побегать. Но самое чего не ждали, откуда ни возьмись. И сняли коробку. Шум оттуда был страшенный. Вот так вот она стала выглядеть. Коробку скинули. Раскидали. Все вообще тут. Все уже подшипнички достали. В общем, подшипники на дифференциале неплохие. Мы их оставим. Поменяем сальники на гранаты. Так, что тут по валам? Ты уже прибрал, да? Нет, вот подшипничек покажу. Выжимной так себе. Так себе выжимной, но он очень дорогой. Наверное, этот побегает. Вот, а подшипник выглядит вот так вот. Просто вот, представляете, какой звук был. Вот с таким вот подшибосом. Просто вот показать вот рытвины тут страшные вообще вот такие вот. Вот это все болталось, короче, гремело и шумело со страшной силой. Все 4 подшипника, то есть на вторичном валу. Все, память кончилась. Нет, не кончилась. На вторичном валу конусные, получается, с обоих сторон баня. А на первичном один с сальником, который уже идет в двигатель. А второй, обычный, в принципе. Короче, как-то так. Подшипники, в принципе, есть все. Завтра, вернее, будут. Завтра будем собирать. Вот это дело обратно внедрять. И, наверное, все побегает. Будем надеяться. Диман тут вот такую вот штуку тут вот сварил. Будет пресс. Будем подшипники, наверное, прессовать. Так что как-то так. Ну ладно, соберем. Наверное,